что там? Кто там такие? Тихо, малы. Что такое? Кто там приехал? Тихо, там менты приехали. Так, стоп. Давай нам открыем, уже не приехал через войну. Нет, по-любому подобно, но за светка менты вызвала. Ладно, я пойду, я выйду, открою. А ты сюда уходишь. Да, ты Здравствуйте, нам просто была жалоба, что вы, о... вы туда... издеваетесь над ребенком. Это, пра... правда? Нет, конечно, это неправда. Что вам так и сказал? Мы вообще любим свою детей. Это бы она была ваша, вы неделю назад у нас были и... документы расписаны. Здравствуйте. Здравствуйте. А я бачу вы с Бадуна? Нет.

быстрее. Тук -тук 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 -тук. Тук -тук -тук Милок, привет, а что ты пришел? Признавайтесь, вы вызвали полицию. Да, нафиг я, нафиг я побеспокоилась о твоей безопасности. А мне беспокоить не надо. А сами беспокоитесь. Ух ты, ты вы, який неблагодарный. Департаменты там и разбираются. А если что-то не по плану, меня заберут назад в интернат. И вы понимаете, что будет? Вы вообще... Well, ничего, от вас тоже избавимся. Что? Ты меня так как избавлюсь. Это... -э -э. а Я гуляю. И без прозу... Да, сынок, можно гулять. Ну, мы я, вам последний шанс. Если один звонок нам поступит, все, мы дитину от вас забираем. Хорошо, хорошо, без такого не будет, все. Это сюда, ты что, менти вызвал? Нет, это соседка вызвала. Что? Ничего, ничего. Я покажу эти Быстро пришел у двери. Тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук. тук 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 Так, стоп. Так, стоп. Кто там пришел? Опа, пришли. Да, пришли. Если опять за сахаром, то идите работайте. Если тебе такой сахар устроишь, тебе будет плохо. Что? Ты що, мене там рядом не було, А ви своєму малому невоспитаному і... стоп-то він до тебе приходив? Да, до мене казав. Ну нічого, спочатку от вас, а потом з ним робити. В смысле хватай її. А продолжение уже в следующей части. А -а -а! А -а -а! <Кон> ну а ты все тут ты еще чумайся, подумаешь над своим поведением. Если еще, кстати, простите, я ну, трошки ошибся, все видео буду идти. В смысле, вы что меня закрыли? А ты вызвала менти, вот нас бассейна нафиг... Да и... забрала, ты это понимаешь? И шо? От вас уже пора дитину давным-давно забрать. Вы над ним издеваетесь, заставляете и... работать. А ну заткни! А... зачем ты мне... Куда? Еще и надо, соседка, не выводь меня. Бо у мене нафіг ножи на кухні гострі. Ти шо имеешь в виду? Ти шо? А ты потем пожалею. Ти потем жалей, пожалієш, і ти мене уб'єш. Ні, я не де пожалію, ми выедем. А тебе тут у подвалі бросимо. Так что заткнись и помалкивай. Хорошо. Я поняла. Все, давай. Що? Що, ничего. Мам, пап, а де вы були? що у нас у подвале кто-то кричал. де где кто кричал? Никто не кричал. Все, сынок, ты выиграл самый вкусный суп. Мы неделю все будем делать самим. А що вы так сразу проживаете? Так, ничего, нафигли, ти ты не согласен. Не-не-не-не-не. Я за согласен. Я погуляю. Нет, сиди дома. Ладно, хорошо. Черт, нафиг мы одни и забыли телефон забрать. А это хана. Нет. Руки за голову. Работает спиднас, Руки за голову. Что это такое? Работает спиднас, нас. Руки за голову. Быстренько. Хорошо, хорошо. А продолжение уже в следующей части.